Всем привет! Это Ярослава, и это значит, что сегодня у нас с вами еще одно интересное и очень полезное видео для тех, кто изучает русский язык. Вы знаете, что в этих видео мы читаем разные тексты на русском языке, чтобы вы могли лучше понимать русский язык и лучше могли говорить на русском языке. Эти видео непростые, но вы удивитесь, как лучше вы будете понимать русский язык через эти 20-30 минут. Я не знаю, сколько будет идти это видео. Итак, вы видели, о чем мы сегодня будем говорить. О продаже Аляски. Если вы не знали, Аляска– это штат США. Если вы не знали, то давно Аляска была частью Российской империи. Да, Россия была еще больше. Россия была до Канады, такая большая. И много-много лет назад Россия продала Аляску США. И есть много мифов, много мистификаций о цене, как это происходило, была ли это продажа или это была аренда. Сегодня мы с вами узнаем все ответы на эти вопросы. Вы слышите мотоциклы? Столько мотоциклов. Надеюсь, что вам все видно и слышно. Ну, во-первых, продажа Аляски. Само слово продажа от слова продать. Когда кто-то продает что-то, это продажа. И здесь продажа Аляски– это сделка. Здесь есть знакомый корень дел, как делать, дело. Сделка– это деловая сделка, бизнес-сделка между правительствами Российской империи и Соединенных Штатов Америки, в результате этой сделки в 1867 году, смотрите, тут есть все ударения, 1867 год, Россией за 7,2, то есть за 7 200 000 долларов были проданы ее владения. Владение– это территория, то, чем вы владеете, что у вас есть, то, чему вы владелец, чем вы владеете, что ваше. Общей площадью 1 518 800 квадратных километров. Мы это говорили в прошлом видео. Вот так выглядело это на карте. Посмотрите, какая красивая карта. Вот здесь Камчатка, здесь Чукотка, я думаю, это Берингов пролив и Аляска. И вот это Аляска. Скажите, вы вообще слышали об этом? Вы вообще знали, что Аляска была российская или нет? И если вы знали, то напишите. А если не знали, если для вас это новости, то тоже не забудьте написать в комментариях. А сейчас мы посмотрим, что было дальше. Итак, вообще Аляска была открыта для Старого Света. Старый Свет– это, в принципе, Европа. Вся Европа называется Старым Светом. Я знаю, например, это в контексте виноделия, когда делают вино. Вино Старого Света, Франция, Испания и так далее, и вино Нового Света. Аляска была открыта для Нового Света в 1732 году русской экспедицией под руководством Михаила Спиридоновича Гвоздева, это русский военный геодезист, и Ивана Федорова, тоже мореплаватель, капитан корабля, который плавает по воде. И была владением России в Северной Америке. Вот здесь написано, сперва она осваивалась. Я здесь не могу выделить, не могу здесь написать, как в миру обычно, но осваивать– это что-то делать своим. Вот усваивать, осваивать. И сперва всю эту территорию проверяли, начинали там жить, смотрели, что там есть. Это все делало не государство, то есть не Россия, не Российская империя, а частными лицами. Были конкретные люди, которые это делали. Но потом, в 1799 году, была специальная монополия. Была образована российско-американская компания.
Вот она так называется. Вот это наш российский флаг. Это под высочайшим его императорского величества покровительством российская американская компания. Да, это торговая компания. Да, это такая компания. Итак, мы видим, что Аляска стала российской в 1732 году, и в 1800 где-то 1867 году ее продали. Поэтому прошло очень много лет. Прошло почти 150 лет, 130 лет. И переговоры, мы посмотрим эти картинки потом, но площадь, вся эта территория, эта площадь была очень большая, гигантская территория, но она была практически не обжита. То есть там никто не жил. Вы можете представить такой дом, например, вы переезжаете в новую квартиру, квартира в новом доме, и там есть только голые стены, пустые стены, чистые стены, и все. Больше ничего нет. Это значит, что квартира еще не обжита. В этой квартире нет дивана, нет ковра, нет кресла, нет столов, ничего. Абсолютно пустая. Там никто не живет. И вот эта Аляска, эта территория тоже была практически не обжита. Немного обжита. Например, на момент продажи население всей вот этой русской Аляски и Алеутских островов составляло около 2500 русских и примерно до 60 000 индейцев и эскимосов. И недавно я узнала такую интересную информацию, что эскимосы или инуиты, которые живут на Аляске и которые живут на Камчатке в России, они, по сути, ну, это, по сути, один народ. У них есть разрешение ходить из Аляски на Камчатку без виз. То есть, по сути, это граждане Российской Федерации и США, но они могут ходить друг к другу без виз. Но это только для коренных народов. Это только для эскимосов, для инуитов. Так вот, в начале XIX века Аляска приносила доходы. То есть доходы– это прибыль, доходы– это профит. И откуда были деньги? Но они торговали, продавали пушнину. Это шкуры животных. Вот у животных есть кожа, есть шерсть. Вот мы говорим, у людей волосы, у животных шерсть. И вот пушнина– это вот эти шкуры, вот эти шубы. Но в середине или к середине века стало понятно, что расходы, доходы, сколько денег вы получаете, расходы, сколько денег вы тратите. Доходы, расходы. Что расходы на содержание и защиту этой территории, очень далекой, очень уязвимой, сколько нужно человек и сколько нужно ресурсов, правильно, с геополитической с точки зрения, они будут перевешивать потенциальную прибыль. Перевешивать. Хорошее слово. Например, на стене, вы знаете, наверное, слово вешать, висеть. Например, на стене висят картины. Ой, ну вы не видите у меня. Вот, висит картина. Я мастер показывать все. На стене висит картина. И вот, висеть. Перевешивать, когда одна часть перевешивает другую. Одна часть перевешивает, другая перевешивает. И здесь у нас есть доходы, прибыль, профит, а здесь расходы, все траты, весь минус, который будет. И получается, что расходы будут перевешивать, будут тяжелее. Вот это хорошо. Это хорошая фраза. Расходы будут перевешивать потенциальный профит, потенциальную прибыль. И российско-американская компания знала, было известно, что там есть залежи, лежит золото, уголь, медь и другие ископаемые, но не знаю почему, они замалчивали эти сведения, они никому не говорили, из опасения, потому что они боялись, опасались,
Они переживали, что будет наплыв иностранцев. Смотрите, сколько у нас здесь интересных слов от базовых глаголов, которые вы все знаете. Ну вот, перевешивать, висеть, висеть, вы знаете это слово, и перевешивать совсем другое. Или здесь залежи, лежать, а вот залежи — это большая гора, ну, например, золота, угля, меди, других металлов, полезных металлов. И они там просто лежат, залежи. И вот здесь замалчивать. Слово молчать и замалчивать — это специально никому не говорить. Специально замалчивать или умалчивать. Из опасения наплыва, что много людей, наплыв, вот, наплыв, конечно, слово «плыть», и наплыв — это большое количество, кого-то, как волна. Например, когда я все время говорю про айфоны, но ладно. Например, когда появился первый iPhone, он был очень популярным, и в день открытия магазинов был наплыв покупателей, огромная волна покупателей. И вот из-за опасения наплыва иностранцев, как произошло в Калифорнии. Ну, отлично. Так вот, значит, они решили, американцы предлагали купить, русские решали продать. Все прекрасно. Давайте посмотрим, сколько стоила Аляска. Как вы думаете? Ну, мы здесь, конечно, уже сказали цену. 7 7 200 000 долларов. Но это по старым деньгам. Давайте посмотрим, сколько это было фактически, да? Сопоставление цены сделки с подобными сделками того времени. Вот это чек. Кстати, товарищи американцы, пожалуйста, объясните мне, как вы пользуетесь чеками? Мне кажется, это так неудобно, что у тебя есть какая-то бумажка, ты ее пишешь, ты ее подписываешь, и человеку нужно идти в банк, а как в банке будут проверять правдивость этой бумаги? Я не понимаю. Ну ладно, вот это такой чек. Выписали чек на 7,2 долларов. Итак, Российская империя продала труднодоступную, то есть доступный — это понятный и легкий, который очень легко взять. Мгм. А вот труднодоступный, ну, который очень сложно достать. Я помню, раньше была реклама зубных щеток. И в этой рекламе всегда говорили: этой зубной щеткой легко чистить зубы в самых труднодоступных местах, что очень трудно чистить зубы, задние зубы, они труднодоступные. Так вот, труднодоступную и необжитую, мы уже говорили, там, где никто не живет, территорию по цене почти 2 цента за акр. 1,9. Или давайте попробуем прочитать это число. 0, потом 0,0474. Мгм. Это будет 0,474 десятитысячных. То есть, если бы не было 0,47, то было бы 0,4. Так, 0,74. Так, 0,474 тысячных, а так 0,474 десятитысячных доллара за гектар. 4 цента за гектар. Ну, почти 5. Я правильно говорю? То есть номинально, по факту, номинально, по факту, это было в 1,5 раза дешевле, чем была продана за 50 лет до этого и при другой стоимости цента наполеоновской Францией, намного большая и вполне освоенная территория исторической Луизианы. Значит, у Аляски была цена вот это, сколько? Ну, 2 цента за акр, да? 0,474 десятитысячных доллара за гектар. Но это было дешевле, чем Луизиана, да? Это было дешевле, чем Луизиана. И но стоимость за гектар, стоимость за территорию была меньше,
чем за Луизиану. Но, конечно, я так понимаю, Луизиана была обжита уже, освоенная территория, там уже была инфраструктура, но и Луизиана была больше. Только за порт Нового Орлеана Америка первоначально, изначально, сначала, в первую очередь, предлагала $10 миллионов в более весомом, у нас опять этот вес, долларе с самого начала XIX века. Я не знаю, что это обозначает, но я думаю, что мне сложно представить, сколько это 10 миллионов в начале XIX века и чем отличается 10 миллионов в начале XIX века от 10 миллионов середины XIX века. В то же самое время, в это же время, когда была продана Аляска, одно единственное трехэтажное здание в центре Нью-Йорка, Нью-Йоркского окружного суда, построенное шайкой Твида, обошлось казначейству. То есть стоимость его была для казначейства штата Нью-Йорк дороже, чем правительству США вся территория Аляски. То есть Нью-Йорк потратил больше денег вот на это трехэтажное здание больше, чем США вообще за всю территорию Аляски. Вот оно, кстати. Вот это здание. Какой был эффект? Какой был эффект, экономический эффект от этой сделки? Для США высказываются мнения, то есть говорят мнение, что покупка Аляски так и не окупила затраченных средств. Вот так, окупить, тоже классное слово, обозначает вернуть ваши вложения, вернуть деньги, сколько вы потратили. Например, я думаю, в одном из видео мы уже говорили это слово. Например, вы программист, да, и вы хотите взять курс, чтобы получать потом больше зарплату. Вы хотите больше зарплату, и вы думаете, мне нужен новый язык программирования. Вы покупаете курс стоит 100 тысяч рублей, например, 100 тысяч рублей, и вы думаете, я купил этот курс, но зато потом моя зарплата будет в 2 раза больше. И этот курс я окуплю через 2 месяца, например. Мгм. Кто-то считает, что покупка Аляски так и не окупилась. Она не окупила затраченных средств. Сколько денег на нее потратили, что это было слишком много. Так как стоимость, цена, затраты, управление новыми территориями и льготы компании перевешивают все доходы. Стоимость управления новыми территориями, льготы компаниям перевешивают. Иной, другой точки зрения придерживался, по-другому считает российский академик Владимир Афанасьевич Обручев. По его оценке, только добыча золота, сколько добыли, сколько нашли золота в Аляске, на Аляске к 1915 году, принесла американцам около 200 миллионов долларов. А кроме золота, еще полностью неисчерпанного, черпать, когда вы что-то достаете, здесь золото еще полностью неисчерпанное, там еще есть золото, там есть серебро. А что у меня есть серебристое? Вот, например, вот это серебристый цвет, серебро – это такой металл. Медь. Медь как по цвету как золото, но не золото. Олово, каменный уголь, который начинают добывать. Потом пушнина – это шкуры животных. Большие леса, ну, в общем, понятно. Для России все вырученные деньги, то есть деньги, которые заработала Россия, были потрачены, были истрачены, были потрачены главным образом на приобретение за границей принадлежностей для российского железнодорожного транспорта. То есть на эти деньги в России купили, не знаю, материалы или поезда для железной дороги. Построили железную дорогу. Например, есть два таких мифа. Первый миф. В российской публицистике, в газетах, в медиа, но это желтая пресса, есть мнение, распространено, популярно мнение о том, что Аляска
на самом деле, в действительности, была не продана, а сдана в аренду на 99 лет. Вот такой миф. Но СССР, Советский Союз, по определенным политическим причинам не потребовал ее обратно. Но требовать — это просить в очень серьезной форме. Требовать. И есть такая версия. Эта же версия обыгрывается. То есть это в романе Джеффри Арчера, это английский писатель и политик, обыгрывается. Обыгрываться, например, как это объяснить? Есть какой-то контекст, исторический контекст, стиль, события, и есть художественное произведение, фильм, книга, рассказ, что угодно, песня, музыка. И этот исторический контекст, настоящий контекст, появляется в этой книге, например, или в фильме, но не один в один, а как пасхальная, как отсылка, как есть в английском языке выражение «пасхальное яйцо». Мы говорим «пасхалка». Это какое-то намеками, не точно, но мы точно понимаем, что говорят об этом историческом контексте. Ох, сложно объяснила, поэтому скачайте PDF, там все будет. Эта же версия обыгрывается в романе Джеффри Арчера «Дело чести». Однако, но никакой реальной почвы под этими версиями нет. Почва — это земля. Почва — это земля, в которой могут расти растения. И реальная почва, например, здесь нет почвы для слухов. Здесь слухов не может быть. И вот здесь у этих версий тоже нет реальной почвы. То есть нет никаких оснований, нет никаких фактов. Договор 1867 года был составлен в окончательной форме и не предусматривает возврата. То есть там нет никаких, там не написано, что можно вернуть, что можно возвратить, что может быть возврат этих уступленных территорий. Другая легенда, будто Россия не получила золото, причитавшегося ей по договору. То есть она не получила того золота, которое ей причиталось, которое она должна была получить. И оно, золото, якобы, вот это якобы, это кавычки, которое утонуло вместе с перевозившим его барком Оркни во время шторма. Вот такая легенда, что все золото утонуло. Но в Государственном историческом архиве Российской Федерации сохранился документ, который написан неизвестным служащим, работником Министерства финансов, который говорил, что та-та-та-та-тан, за уступленные североамериканским штатам российские владения территории в Северной Америке деньги пришли от означенных североамериканских штатов 11 миллионов 362 тысячи 481 рубль 94 копейки. Из числа, израсходованного, это слово потеряло смысл. У вас бывает, когда вы произносите какое-то слово много раз, а потом вы не понимаете, это настоящее слово или вы его придумали? Так вот, из числа израсходованного за границу на покупку принадлежностей для железных дорог Курско-Киевской, Рязанско-Козловской, Московско-Рязанской и других. И остальные же, и другие 10 миллионов 972 тысячи 238 рублей 4 копейки. Все. Остальные же 390 тысяч 243 рубля 90 копеек поступили наличными деньгами. Но наличные деньги — это могут быть банкноты, это могут быть монеты. Если мы говорим про этот корабль Оркни, то он значится в справочниках Ллойда в 1870-71 годах, что еще раз доказывает, что эта легенда просто легенда, что это неправда. Ну что, дорогие мои друзья, я надеюсь, что сегодня вы узнали много интересного. Если вы хотите повторить все эти слова, то скачивайте PDF-файл, он есть в описании. И, конечно, подписывайтесь на этот канал, ставьте лайки. Что еще?
Всем приятного, хорошего дня и встретимся в следующий раз.